Shrink in there. The tool heats up to 470 degrees in only 6 seconds. За 6 секунд он достигает температуру 470 градусов Цельсия. Они у нас разные. Зажигалка быстрее. У него 3 насадки. А кто не курит? Две, насадки две. Там третий вариант. Кто не курит? So in a few seconds the full heat shrink is applied. За доли секунд у вас готов кабель.